Женщина вошла, будто боялась, что он передумает. В холле было тепло, и это тепло сразу окутало ее. Она глубоко вдохнула, словно впервые за долгое время. «Спасибо», — сказала она и опустила глаза. Он помог ей снять мокрое пальто, повесил его у камина. Принес стул, предложил сесть. Она села осторожно, положив руки на живот. «Вам нужно чаю», — сказал он, горячего. Он ушел и вскоре вернулся с чашкой. Пар поднимался вверх, наполняя воздух спокойным запахом. Женщина пила медленно, маленькими глотками. Ее дыхание выравнивалось. В доме снова стало тихо. Гроза бушевала снаружи, но здесь, за толстыми стенами, она была лишь фоном. Хозяин сел напротив, не слишком близко. «Как вас занесло сюда в такую погоду?» – спросил он. Женщина посмотрела на огонь в камине. «Я шла к знакомым», – сказала она, думала, успею до дождя. Не успела, она не жаловалась, просто говорила. В этом было что-то спокойное и честное. Хозяин кивнул, он не стал задавать лишних вопросов. Прошло несколько минут. Женщина вдруг нахмурилась и тихо ахнула. Она сжала край стула. «Вам плохо?» – сразу спросил он, вставая. «Немного», – ответила она, но голос дрогнул. «Похоже, начинаются схватки».